мы покупаем вторую квартиру. Да, это вторая квартира и вторая ипотека. Вы, наверное, спросите, зачем? Во-первых, я часто смотрю квартиры на Авито. Такое маленькое хобби. Во-вторых, я понимаю, что у меня нет пенсии, а я хочу контролировать сама свою пенсию и когда я на нее выйду. Третья, наша квартира в Санкт-Петербурге за 3 года успела вырасти в цене более чем в 2 раза. И к тому же сейчас она полностью себя окупает. Я считаю, что тот результат, которого мы добились на первой квартире, можно назвать финальным. Пока мне там все устраивает. Поэтому мы берем второго подопытного. Я понимаю, что это не так просто, но я люблю не только смотреть на квартиры, но и ремонтировать. Мне нравится видеть разрухи, что бы я могла сделать с этим местом. Наверное, то же самое я делаю с фотографиями. Мне нравится не только до-после, но и сам процесс.